Всем здорово, ребят! Решил сделать снимок того, что у нас есть в наличии на продажу. Ну так вот, по холодильникам. Есть вот такой холодильник Actros MP3. Ну, вот, состояние его очень даже неплохое. Ну, вот, по корпусу он пошарпанный. Ну, вот, по механике у него очень хорошее состояние. Дальше. Вот такой вот Actros MP4. Это получается уже Евро 6.